Это было почти 10 лет тому назад. Сначала мы с тогда еще художественным руководителем театра Вахтангова Римасом Тумисом и Евгением Князевым приехали действительно на открытие первого памятника Вахтангу, который состоялся в городе Владикавказе возле Армянской церкви. Потом, через 2 года, это было 8 лет назад, мы приехали впервые на гастроли с театром Вахтанг Владикавказ, увидели дом Вахтангова. Тогда-то все и началось. Я очень признателен и прежнему главе республики, что он тогда поддержал нашу инициативу административно, и Мадине Атаевой, на тот момент министром культуры республики, что они прониклись тоже этой идеей, и мы стали ее потихонечку к ней приближаться, чтобы выкупить квартиры, расселить людей из коммунального дома, который находился в аварийном состоянии. Ну, а уже все дальше 100 раз было описано, известно, как все это было происходило, все это сделано, и у меня сегодня меня переполняет, так сказать, гордость от того, что, понимаете, можно много чего отремонтировать в нашей жизни, построить, перерезать ленточки, а дальше тишина. А вот меня радует, что дом Вахтангова за эти полгода всего прошло с 30 апреля, как дом теперь открыт для жителей, туристов республики, активно работает. В нем проводится порядка 20 мероприятий, творческих вечеров, моноспектаклей, концертов, встреч с нашими артистами, с вашими артистами. В доме зазвучала осетинская, дегорская речь, поэзия, музыка. Вчера, сегодня потрясающие концерты группы республики, да, посещают музейную экспозицию около 40 человек в день. Это не мои слова, это статистика проданных билетов. И это меня вызывает чувство гордости за Вахтангова, за Осетию, за республику. И это, мне кажется, самое важное, что дом работает на благо тех, кто живет здесь в первую очередь, и те, кто приезжает сюда в гости, туристами или еще каким-то либо образом. И сегодня во всех туристических маршрутах посещения республики обязательно стоит дом Евгения Вахтангова. Планируется большой фестиваль театральный, который пройдет с 13 по 19 июля этого года. Открытие и закрытие состоится вот на этой площади, где мы сейчас с вами стоим. Приедет 7 театральных коллективов с 7 спектаклями. И задача фестиваля сделать так, чтобы театр вышел за пределы театральных сцен, чтобы театр шел по улицам, чтобы театраломанией заболели все жители города, туристы, кто в это время будут. Поэтому будет уличное шествие, карнавал. Все это будет происходить в вашей республике. А назвали мы фестиваль, первый всероссийский театральный фестиваль «Вахтангов. Путь домой». Всем давно уже известное прекрасное название, которое у нас уже у всех на слуху. Все мы понимаем, о чем это и зачем это. Поэтому я убежден, что через пару лет фестиваль станет огромным драйвером развития и Владикавказа, и региона в целом. И мы еще раз подтвердим, не сидя где-то в кабинетах, как мантру мы будем повторять, что Владикавказ был и есть культурной столицей. Чтобы это доказывать, нужно что-то проводить знаковое, серьезное на федеральном уровне. Тогда мы будем всегда и говорить с гордостью, что Владикавказ — это культурная столица России на Северном Кавказе. Вот за это и во имя этого мы будем делать фестиваль каждый год. А всех наших с вами слушателей, жителей я приглашаю на этот фестиваль, который состоится, еще раз подчеркну, с 13 по 19, а с 22 февраля на сайте дома Вахтангова можно будет уже приобрести билеты. И билеты вас очень порадуют своей ценой и тем репертуарным листом, тем репертуаром, который мы привезем из разных театров к вам сюда на фестиваль.